И вновь доброе утро всем тем, кто присоединился к большой и дружной компании утреннего шоу «Будильник». Мы сегодня обсуждаем тему паводка. И в гостях у нас Инна Федерякина, специалист по туризму администрации сельского поселения Преображеновский сельсовет. Сейчас мы из первых уст узнаем, как справляться с паводком, потому что с Преображеновкой эта тема связана непосредственно. Доброе утро. Доброе утро. Первый вопрос. Как часто происходят вот такие несанкционированные поступления воды в Преображенов? Это зависит от погодных условий, от количества осадков, выпавших в зимнее время и в весеннее, даже в летнее. Поэтому обычно бывает, иногда бывает два паводка и в весеннее время, и в летнее. Начинается с середины марта и длится около месяца. Что должно храниться в домах, чтобы быть готовым? Но так как этот процесс прогнозируемый, люди, конечно, и службы готовятся заранее. Люди закупают продукты, которые не портятся, но большое количество закупать тоже не стоит, потому что все равно доставка осуществляется на плавательных средствах. И, конечно же, запас медикаментов. Как местные жители, так и на медпункте собран запас медикаментов на период около 2 месяцев. А как обезопасить свой дом от паводка? Дело в том, что на территории села Преображеновка не страдают, не затапливаются ни люди, ни жилые дома, ни другие строения, а под воду уходит мост. То есть перекрывается связь с внешним миром. Но к домам вода не подступает. Нет. Все, мы можем быть хотела спокойны. спросить, не хотят ли люди туда переехать? Зачем каждый год это терпеть? Мне кажется, это некое развлечение и проверка характера на стойкость. Смогу ли я прожить, вот представляешь, месяц без цивилизации, без доступа к внешнему миру, без интернета, без сериалов и без... Это очень жесткая проверка. Без вкусняшек, которые можно купить каждый день. Надо все закупать заранее. Но зато ты учишься и закаляешь свой характер. В сюжете мы видели, вы только что сказали, что мост затапливается. Как сейчас обстоят дела? Дорожные службы прохода не расчистили, мост стоит как плотина. В настоящее время основная задача расчистить ходы, потому что из 8 пролетов только 2 в рабочем состоянии, остальные завалены мусором. Если они будут все расчищены, есть ли возможность, что не повторится ежегодная вот эта история? Все равно это будет зависеть от количества осадков, но тогда это будет период сокращен просто по времени. По времени произойдет все чуть У раньше. нас есть информация, что многие специально приезжают, чтобы посмотреть, что у вас там происходит на этот мост. Такой экстремальный туризм. Да. Не думали ли это сделать своеобразной фишкой села и вот сделать такой туристический кластер? На самом деле это небезопасно, потому что нет соответствующих условий и возможности постоянно дежурить спасателям. Да, конечно, люди приезжают. На самом деле много, да? Да, приезжают, фотографируют, снимают. Но это как бы личный интерес. Мы такой задачи не ставим. А зря, потому что зрелище, я вам скажу, достаточно интересное, если говорить о ледоходе конкретно, да и в принципе о том... Где еще увидишь ледоход? Ты просто подплываешь как бы к месту жительства людей, это сложно очень осознать, нужно лично только почувствовать, возможно, и понять всю эту историю. Мы советуем следующее, друзья, если вы решитесь все-таки посетить Преображеновку, делать это в более благоприятный период времени, например, в середине лета, когда уже никаких паводков не будет. Да? Там прекрасная погода, отличная природа, свежий воздух, место замечательное. Что можем сказать мы еще людям на прощание? Если вдруг, не знаю, если вдруг паводок будет очень сильным, как-то мы можем помочь вам? Ну, только сейчас вот главная задача – это строительство нового моста. То есть прямо заканчиваем Пойдем эфир, строить мост. Берем в руки лопаты, берем цемент, раствор, профессионалов, которые знают, что делать, и строим новый мост. Напоминаю, что у нас в гостях была Инна Федерякина, специалист по туризму администрации сельского поселения Преображеновский сельсовет. Спасибо вам огромное, что это утро провели с нами и рассказали нам очень много всего интересного про Преображеновку. Кстати говоря, у нас есть и сюжет о данном паводке, о том, о чем мы, собственно, говорили. Сейчас мы вам его покажем, чтобы вы не только слышали, но и видели. Не зная броду, не суйся в воду. Повезти свой автомобиль на другую сторону решаются только владельцы грузовых машин да трактористы. И то лишь потому, что брод уже изучили. Некоторые испытывают свою технику на прочность не для связи с большой землей, а ради спортивного интереса. Но эти испытания иначе как отчаянными не назовешь.
И так просто проверить воду. Проеду или не проеду. А он уверен в своей машине? Да. Я не уверен, но проедет. Мост в Преображеновке – давняя главная боль спасателей. Каждый год уровень воды здесь поднимается в среднем на 2-3 метра, и село оказывается отрезанным от внешнего мира. Поэтому местные называют эту переправу «дорогой жизни». Чтобы паводок не поставил под угрозу жизнь села, спасатели обеспечивают жителей Преображеновки всем необходимым. Мы осуществляем перевозки медикаментов, почту, продукты питания, хлеб. И осуществляем экстренные случаи, когда что-то случилось с людьми, перевозим людей. Старожилы села к паводку привыкли и не понаслышке знают, к чему могут привести капризы реки. Валентина Косарева вспоминает, как много лет назад вода доходила почти до домов. Тогда жители заранее запасались продуктами, скупали сахар, муку и крупы мешками. Сейчас такой необходимости нет. В селе работают 2 продуктовых магазина. Продукты есть, ничего, их вперед завезли. Вот мы уже знали все, вот рыбка, котлетка, всего много. А сейчас хорошо, хлеб каждый день возят, свеженький. Так что мы ничего не чувствуем.